Когда-то, давным-давно, на одну альтернативную вселенную обрушилась великая метель, заморозив всех и вся. Всех, кроме одного единственного монстрика. Мяу. Мяу. Этот монстрик сумел пережить снежный апокалипсис. Он бродил по всему подземелью, в надежде, что когда-нибудь встретит еще кого-то. Но насколько еще хватит этой надежды? Какой странный мир. Я еще не видел ни одного монстра поблизости. Сноуден должен быть недалеко отсюда. Это лед? Да здесь все замерзло. Эй! Постой, я должен узнать, что здесь произошло. А? Куда он подевался? Мяу. Приветик. Ты Санс? Мяу. Мяу? Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу. Что с ним не так? Мяу-мяу-мяу. Он что, животное какое-то? Санс, Мяу. послушай, расскажи мне, что здесь произошло? Мяу. Инг пытался узнать хоть что-нибудь у странного Санса, но единственное, что он мог только сказать, это было «Мяу». Инг продолжал искать других выживших, а странный Санс ходил за ним хвостиком. В Сноудене, Ватерфолле, Хотленде, даже в ядре. Здесь не заморожено хоть что-нибудь? Мои кости так окоченеют. Мяу? Воу! Эй! Мяу. Куда ты меня ведешь? Мяу-мяу? Да иду я, иду! Какая сильная буря! Неужели он все время так делает? Мяу? Мяу. А? Мяу. Что это такое? На вкус как яблочный сок с моторным маслом. Эти рисунки. Это ты их все нарисовал? Мяу. Неплохо получилось. Погоди-ка. Мяу. Это не просто какие-то персонажи. Это те, кого он помнит. Его прошлое. Если расставить их в нужном порядке, можно воспроизвести историю этого таймлайна. Если я правильно понял. Монстры ушли в подземелье, чтобы скрыться от ужасной бури. Казалось, у них получилось. Но вскоре... Дальше уже немного непонятно. Но одно я понял наверняка. Буря смогла добраться в подземелье. Эй, Санс, что здесь нарисовано? Мяу. Походу, он сам не знает. Да, возможно, он просто проверял маркер. Санс? Что рисуешь на этот раз? Санс, что ты тут делаешь? Хей! Санс! Мяу. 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 Хотел бы я побольше побыть с ним, но у меня есть дела. Я навещу его еще чуть позже. Мне кажется, или стало как-то Чё? О нет, буря настигла его! Как знал, что не стоило оставлять его! Что мне делать? Нет! Я не смог спасти тебя от ужасного мира! Это я во всем виноват! Мяу. Санс? Мяу. Санс, ты живой! Мяу.
Мяу! Я рад видеть тебя, что ты в порядке. Я волновался за тебя. Ох, с тебя даже слетело. Мяу! Эм, Мяу! Мяу! Не за что. Такой шрам нельзя заработать, просто упав после столкновения. Скорее всего, он заработал еще до нашей встречи. Я бы спросил у него, но... Мне кажется, он не понимает меня. Что произошло с тобой, Санс? Всем привет! Меня зовут Санс, и я королевский метеоролог. Я знаю, о чем вы подумали. На кой черт в подземелье вообще нужен метеоролог? Скажем так, у нас своеобразные погодные условия. Эй, Папирус! Санс! Как дела в школе? Круто! Узнал что-нибудь сегодня новенького? Да, колбаса растворяется в воде. Оу. Завтра нам расскажут об эхоцитах. Кстати, а что в той коробке? Оу, ты ведь посеял где-то свою шапку. Вот и... Та-да! Новая шапка. Одна леди продает их в городе. Примерь-ка. Ну как тебе? Замурчательно. Ну что, готов встретиться с папой? Ага, Тогда вперед! вперед! Примерно 4 года назад король Асгор и мой отец попытались остановить бурю, чтобы она не заморозила все в подземелье. У них получилось остановить шторм с помощью магии, но для этого им пришлось пожертвовать собой. У нас с братом вполне неплохо получается жить самостоятельно. Блинский, а дверь-то опять замерзла. Не горячись, папс, это пустяки. Лучше отойди-ка. Вуаля! Крутотень! Надеюсь, папа остался невредим. Эй, да он цел! Пап, сегодня мне было очень весело. Сегодня мы проходили... Привет, пап. Рад, что мы снова смогли встретиться. В лаборатории все хорошо. Я делаю все так, как ты меня учил. Обещаю, что не разочарую тебя. Ты что, замерз, бро? Ничуть. Холод не сломит великого папируса. Пойдем-ка уже домой, дружок. Ладно. Пока, пап. До встречи. Ты уверен насчет этого? Да, Ваше Величество. Тогда это больше нельзя откладывать. Ради спасения нашего подземелья я должна следовать за своим мужем. Ваше Величество, обещаю вам, что поддержу ваш выбор, каким бы он ни был. Санс, ты такой верный. Твое время еще не пришло. Санс, Слушаю вас, Ваше Величество. где ты достал эту очаровательную шапку? Она супер милая. Брат подарил мне ее. Что за... Хедшот. Неплохо, бро. Однако... Не жди от меня пощады. Сначала победи. Вот только тебе меня никогда не достать. Эй, Санс, Что такое? могу я спросить у тебя кое-что? Конечно. А подземелье что, замерзнет? Ребята сказали мне, что на нас надвигается еще одна буря. Что будет с нами, Санс? Не знаю.
папс. Но кое-что я знаю точно. Обещаю во что бы то ни стало защищать тебя. Ясно? Ясно. А теперь... Санс! Согласно моим расчетам, еще одна буря настигнет нас через 6 месяцев. Не знаю, сможем ли Тори или я предотвратить ее. Я даже думать не хочу о том, что папирус может остаться совсем один. Мяу. Я ни за что не умру. Папа? Куда ты собрался? Папа! Папа! Ваше Величество! Нет. А? Мои руки! Это буря! Этого не может быть! Абсолютный ноль! Не понимаю, почему так скоро? Я ведь точно следовал указаниям отца. Только если... Нет, сейчас не об этом нужно думать. Нужно найти папируса. Терминология. Замерзшие. Замерзшими называют умерших монстров, в отличие от превращаемых в пыль. Из Undertale замерзшие монстры оставляют после себя трупы. Души их замерзают, они разбиваются как стекло. В Blizzard Tale монстрам приходится закапывать тела умерших, так же, как это делают люди, потому что они чтят традиции. Абсолютный ноль. Абсолютный ноль — название, которое придумал профессор Гастер, чтобы описать опасный погодный феномен, распространявшийся по подземелью. Он приходит время от времени, забирая много жизней. Гастер нашел способ предотвратить его появление и избежать полное обледенение подземелья. Ему, королю Асгору и маленькой группе монстров удалось предотвратить бурю с помощью магии льда. Но вскоре буря вновь вернулась. Так, мне удалось задержать бурю на какое-то время. Нужно найти папса и укрытие, пока я не отключился. А? Я не должен засыпать. Нельзя делать поспешных выводов. Нельзя делать поспешных выводов. Слава Богу. Его тела здесь нет. Что значит, что сейчас он может искать укрытие? Нужно... Как я и думал, из-за этой бури я не могу воспользоваться магией, и мне сложно держать глаза открытыми. Стоит ли ждать, пока магия не вернется? Нет, у меня нет на это времени. Нужно как можно скорее найти папируса. А? Фу. Мяу. Такова
История. Так Сан с амнезией начал искать свой дом, даже не понимая, кто он такой или где находится. Близ все так же занимался своими ежедневными обязанностями и хобби. Он переживал один день снова и снова, не осознавая того. Время шло, и Инк отыскал Близа и это место. Близ не понимал, что говорил ему Инк, но очень был рад его появлению. Приветик. Ты Санс? Мяу. Мяу? Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу. Что с ним не так? Мяу-мяу-мяу. Он что, животное какое-то? Санс, Мяу. послушай, расскажи мне, что здесь произошло? Инк пообещал разморозить эту вселенную и помочь Близу до своего отбытия. С тех пор я побывал в этой вселенной около 10 раз. Похоже, здесь никого нет, кроме него. И пусть постоянно Близ меня учит. Он ничуть не похож на кота, скорее на любопытного ребенка. У него также есть склонность к рисованию. Он радуется, как ребенок, когда я рисую для него что-то. Смею предположить, скорее всего, у него есть какие-то когнитивные расстройства. Но Близ очень беззаботный, как будто его не волнует происходящее. Однако, его психологическое состояние постоянно ухудшается. Иногда Близ ведет себя как всегда, а иногда кажется очень запутавшимся. Однажды он даже вел себя так, будто не знает меня. Я думал, это у меня плохая память. Стоп, Мяу-мяу-мяу. Мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Но я заметил, что время от времени он впадает в какое-то состояние транса. И со временем я наблюдаю, это состояние у него все чаще и чаще. И я не могу пробыть в этой ауле слишком долго по сравнению с другими, посещенными мной. Но Близ это вполне устраивает. Возможно, в глубине души он знает, что я всегда вернусь. Так точно. Все расчеты верны. Абсолютный ноль непросто. Я не говорю, что сдаюсь. Просто нам нужно больше времени для расследования. Мы сможем его сдержать. Я мог бы... Так точно. Понял вас. Благодарю. Угу, до свидания. Пап, что случилось? Папа, почему ты плачешь? Надеюсь, Близ не забыл меня. Вау! Что это за... Небо рушится? Почему вдруг все стало рушиться? Мяу. Близ! Мяу. Поймал! Сюда! Иди вперед, быстрее! Кажется, прекратилось. Мяу. Эй, я тоже рад видеть тебя, Близ. Никогда раньше не видел мир, который бы разрушался так быстро. Особенно без человека. Будто этот мир хочет умереть. Почему? Я должен доставить Близа в безопасное место. Но... куда именно? Я не могу просто оставить его в чужой аул, рискуя нарушить их временные линии. А в Дудлсвеле он сразу же умрет. Что же делать? Мяу. Мяу. Ты и вправду не переживаешь за свою жизнь, не так ли? Тогда решено. Я помогу тебе выбраться отсюда, а потом узнаю то, что мне нужно. Вперед, Бриз! Мяу. Близ? Эй, Близ, все хорошо? Его рана на черепе стала больше. У нас мало времени. Сейчас я не в состоянии создавать порталы. Единственный выход — дойти к тому, что я создал по прибытию. Если он еще не закрылся. Что еще?
Близ? Близ! Близ! Спокойнее, Близ, я вытащу тебя оттуда. А? Близ. Близ! Близ не мог умереть. Он не превратился в пыль. А значит, еще жив. И все же, я до сих пор не знаю правил этой вселенной. Возможно, он и вправду... Мяу. Близ, держись, приятель, я спасу тебя. Так-то лучше. Мяу. Инк. А? Близ, ты... Инк. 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 Я рядом, Близ. Инк. Я с тобой. Инк. Инк. Он такой холодный. А? Я снова в Додл-сфере. Его мир исчез. И я ничем не смог помочь. Впервые встречаю АО, которая бы уничтожила себя же до появления человека. Я уже не могу вернуться в мир Близа, потому что все следы его существования стерты. Но меня не покидает чувство, что Близ сейчас в лучшем месте. Где я? Я ведь... ничего не помню. Здравствуй. Сколько лет, сколько зим. Соскучился? Папа, почему ты здесь? Все это время я искал и... Эй, не заморачивайся, понял? У тебя ведь в любом случае получилось. Получилось? И кое-кто заждался тебя. А? Санс, где ты был все это время? Я обыскался тебя. Пока я искал, даже наткнулся на папу. Ты хоть представляешь, как я, великий папирус, волновался за тебя? Больше ни уходи, ничего не сказал. Ясно. Хорошо, папс, обещаю. Эй, вы там, нам пора. Пора? Точно, Санс, ты должен повидаться и с остальными. Все собрались, королева Ториэль, король Асгор, даже Грилби. Ну же, пошли. Я не уверен, что точно понимаю, что происходит, но, кажется, теперь все как надо.